не буду краток, потому что в целом я хочу сфокусироваться больше на езде и показать вам, как машина едет. Что это было вообще? Поэтому я расскажу о том, о чем я забыл рассказать в прошлый раз. На самом деле, то, что машина рулится, зашибись. Резина, да, просто резина, скажем так, обычная. И понятное дело, что она не будет такой же хорошей, как, например, там этот Michelin Pilot Sport Cup, который у меня стоит на другой машине. Но в целом для вот такой обычной ежедневной езды резина окей. Ну да, это чувствуется, просто повороты достаточно сильно, так что ну что ж поделать. Но самое главное, о чем я забыл в прошлый раз рассказать, это о тормозах. Потому что в одном из видео я упоминал, что там сзади, например, тормоза от Мустанга 92 года. И с одной стороны, в принципе, это не так уж важно, потому что Мустанг-то существенно тяжелее Кобры, и поэтому вроде как тормоза должны останавливать. Это совершенно маленькие колодки сзади. Спереди они, конечно, чуть побольше, но смысл еще такой, что тормоза механические, никакого усилителя, вообще никакой помощи. И это, конечно, очень хорошо чувствуется. Когда надо затормозить, то работает не усилитель, как в обычных автомобилях, а надо работать ногой. И останавливается она, в общем, соответствующе. В принципе, чувствуется страх от того, что, не знаю, успеет она остановиться или не успеет остановиться, но важно еще при этом балансировать тормоза так, чтобы машина не ушла в занос, потому что, понятное дело, у тормозов нету никакого АБС, вообще ничего, соответственно, нужно делать очень-очень-очень аккуратно. Где? Поедем сюда. Поэтому, на самом деле, все, что я хотел вам рассказать, напоминаю про швы. Швы затянутся во время покраски. На самом деле, я думаю, что сейчас швов, может быть, даже и не видно, поэтому не важно. Но я же практически привык спрашивать, то есть отвечать на вопросы о швах, потому что их задают и в Ютубе, поворот, и в Твиттере. Веселая дорога. Короче, их задают везде, и я поэтому привык уже рассказывать про то, что да, швы уйдут во время покраски. В общем, не важно. Из прикольных вещей, которые вот за последнее время пришлось починить, это я не рассказывал, но на определенных кочках слышалось такое металлическое громыхание. Вообще не понимал, что это такое. То есть я облазил всю машину, причем несколько раз. Там прощупал, подтянул, проверил все гайки несколько раз. Там тормоза, рулевое, все, что по двигателям, коробку передач, там заднюю ходовую, все попробовал, прощупал все гайки, болты, но, в общем, все было на месте и было непонятно, что же болтается. Я там уже, в общем, пытался трясти то, что можно в машине трясти для того, чтобы услышать где-то вот этот звук, но не мог его никак воспроизвести. И вот он такой как бы специфический, он не всегда там его было слышно. Его было слышно, как я потом уже понял, только на некоторых кочках, на которых подпрыгивала там как бы почти вся машина и тряслась. И при этом выше определенной скорости кочка должна была быть определенного размера. Короче, много всяких сложных условий, которые были в целом сложно воспроизводимы. Так, чтобы прям централизованно взять и получилось воспроизвести. Короче, long story short, смысл такой, что оказалось, что вот петля безопасности, этот экран вокруг,
экран вокруг кардана, на самом деле он там хитро прикручен, он прикручен к одной из частей опоры коробки передач. Вот. А вторая часть, такая металлическая, стальная, толстая достаточно пластина, она по сути висит в воздухе. И вот, соответственно, происходило такое, что на некоторых кочках начинала вот эта вся пластина пружинить. И петля, она была достаточно низко сверху над карданом, и она иногда стучала вот по кардану и пугала меня, потому что, когда я слушал этот звук, конечно, казалось, что машина отваливается. Потому что металлический удар, который происходит по кардану, а затем он, поскольку это как бы передается по коробке, в двигатель, в опоры, в каркас, реально кажется, что там иногда кажется, что где-то спереди что-то отваливается, гремит, что где-то сзади, там где-то под пассажирским сиденьем. То есть реально было очень непонятно и вызывало страшное вообще как бы расстройство, потому что ты реально не понимаешь, что происходит. И вот эта часть беспокоила больше всего. Но в любом случае стало уже понятно по моему рассказу, что я нашел, что же именно гремит, и, соответственно, эту штуку починил. Теперь, в общем, вроде как уже ничего такого крупного не гремит, но, да, приходится, соответственно, все равно слушать, чтобы убедиться, что, надеюсь, что точно ничего такого не стучит. И одна еще смешная часть, конечно, я уже упоминал, по-моему, даже в прошлом видео, где я ездил, о запахах, потому что их много, от них не скрыться, потому что машина-то открытая. И еще фишка такая, что как бы хорошо, если ты там едешь через пространство, где фермы, и там запах какой-нибудь естественный. Когда ты едешь, например, за другой машиной, у которой там запах почему-то, что-то горит, я не знаю, там масло сгорает, еще что-то, и как бы пух, сердце проваливается, и ты думаешь, блин, что теперь не так скоро? Потому что, конечно же, сложно, ну, то есть, думаешь прежде всего о себе. Это все, конечно, очень эгоистично, но думаешь именно о себе в первую очередь, чтобы там услышать, где же что-то пошло не так. Ну, в общем, да, то есть в последнее время машина уже на сейчас проехала 660 миль, то есть это больше 1000 километров. Звуков странных становится все меньше, запахов тоже все меньше. Как-то понемножку расслабляешься, и кажется, что уже все более-менее нормально. Все равно хочется каждые там типа 500 километров поднимать машину, проверять, что у нее там ничего не раскрутилось, не отваливается, не течет. Вот. Но это уже мелочи, это такая штука, которая там в целом к этому почти привыкаешь, и учитывая, что не хватает вот этих там опыта, точнее не хватает воспоминаний по сборке, думаешь о том, что поднять машину быстренько, там, поставить ее на подставки и полазить вокруг нее, там что-нибудь понажимать, это даже прикольно, потому что скучаешь по сборке. Вот. Что-то еще хорошее я хотел рассказать. Ну, пришли всякие прикольные штуки для машины. В частности, вот здесь вот я потом покажу. Есть теперь логотип Кобры. Потому что, как же это там, в руле логотипа Кобры. И пришло новое зеркало, которое я собираюсь сюда поставить через какое-то время. Там для него надо тоже сверлить в рамке лобового стекла. Не очень хочется. Но будет гораздо лучше, потому что вот это зеркало я, конечно, вижу, машины, которые сзади, а вот зеркало, которое у меня там с водительской стороны, вижу примерно только немножко крыла автомобиля. Да, то есть, причем интересно, что с пассажирской стороны зеркала нет. По правилам штата должно быть хотя бы одного зеркала достаточно. И вот, соответственно, в оригинальной Кобре зеркала не было с пассажирской стороны. Не знаю, насколько
хорошая идея, иногда мне не хватает, например, в частности, перестраиваясь, например, приходится там оборачиваться туда-назад смотреть, чтобы понять, что там можно перестроиться или нет. Это не очень удобно. Там расстегнулся быстренько и, в принципе, можно развернуться и дотронуться там практически до багажника сзади машины. Вот. Но да, когда едешь по дороге и надо перестраиваться, то это не очень прикольно. Да. Говорят, по-моему, езди на ней тапкой в пол. Попробуй. Разве что тапкой в пол на педаль тормоза. Ну, на самом деле, это практически все, что я хотел на данный момент рассказать. Напоминаю, что машина будет краситься где-то весной следующего года. Я уже подтвердил это с мастерской, с мастером, который будет делать финальную там подгонку кузова. И, соответственно, очень хочется уже этого момента дождаться. Я посмотрю, как будет погода позволять. Возможно, там еще поезжу немножко в октябре, там, может быть, даже как-то до ноября дотяну. И, соответственно, в этом случае, скорее всего, поставлю уже машину в гараж, подниму ее, чтобы она там не стояла на колесах, и она будет ждать покраски. Забавно, на самом деле, что мне для того, чтобы отогнать машину на покраску, надо проехать где-то примерно 150 километров. А в марте это может быть неожиданно холодно. Поэтому я еще пока не очень представляю, как именно это будет происходить. Потому что в марте, ну, понятное дело, что я не поеду там в какой-нибудь там день снегопада, а если будет холодно, у меня есть теплая куртка для этого. Но все равно проехать 150 километров зимой в открытой машине может быть прикольно. Вот, с меня еще, насколько я помню, там есть видео про то, сколько это все стоило, плюс у меня есть там идеи еще парочку видео собрать из того, что уже есть. Вот я думаю, что будет интересно и познавательно. И я думаю, что если что-то будет интересно происходить, я тоже буду это снимать. Так что спасибо, что смотрите. Подписывайтесь на новые видео. Пока.